Морской узел. Складываем две нити накрест. Зеленая нить сверху, белая снизу. Перекручиваем белую вокруг зеленой. Получилось вот такое перевитие. Затем складываем нить таким образом. Белая снизу, зеленая сверху. Вот так. Затем зеленую заводим в образовавшуюся петлю. Вот так. Получился такое колечко с перевитиями. И затягиваем. Вот. Все. Получился крепкий морской узел.